Я, ну, может быть, это громко звучит, но я себя мыслю а, в рамках мира. <laughs> я и крымско-татарская, и украинская, и э, певица, которая поет на английском, украинском, э, крымско-татарском, армянском, грузинском, итальянском, французском, испанском языках. И э, я мыслю себя масштабно, может быть, э, мне бы хотелось, чтобы э, мой альбом дошел до каждой части мира. Ну, то, Дай тому, Бог. Может так быть, что если вы будете далее там под каким чем нам работать, будет где-то в то вы с Киева поедете? Может так и быть? Уже было такое подобное предложение уехать в Америку, записывать там альбом, но главным условием было то, что я должна была уехать навсегда. Ну, то есть, как бы, оставить все, что начала уже здесь, оставить эту публику, которая мне поверила, оставить этих музыкантов и команду. Но я отказалась от этого предложения именно из тех соображений, что я верю, что сейчас музыкант, в принципе, может быть территориально где угодно. Главное, какой мысль он несет в мир. Какую музыку он дарит? Мы же почему-то любим всех западных артистов, да, и итальянских. И Бачелли мы слушаем, и там и Лару Фабиан, и, хотя они там одна живет во Франции, один в Италии. Почему-то мы же их слышим, не обязательно почему-то переезжать в Киев. Поэтому я верю в то, что можно достучаться до сердец своей музыкой, а вот живя в Киеве.